Что касается первой проблемы, на которой мы остановились в прошлой лекции, это изменение населения в нашем регионе в предмонгольский период. Наши казанские коллеги, которые описывают вот этот период или так или иначе касаются этого периода, до сих пор продолжают утверждать, что территории Закамья, то есть это восточные реки Шишма, обитали там тюрко-угорские племена. Точнее, вот если посмотреть вот новые издания, вышедшие в прошлом году у наших некоторых коллег, там вообще описано угро-тюркские племена. Угро-тюркские племена. Это несмотря на то, что в последнее время были сделаны весьма интересные открытия. То есть сказать, что данная территория обживалась угро-тюркскими племенами, доктору наук или профессору, это то же самое, что тыкать пальцем в небо. Угры жили и на территории Среднего Поволжья. Угро-тюркские племена – это вся территория нынешнего Башкортостана, это Южный Урал, Западная Сибирь. То есть, по сути, ни о чем. Говорить о том, что наша территория была обжита угро-тюркскими племенами, для исследователя это несерьезно. Последнее исследование говорит о том, что мы встречаем здесь памятники, то есть если посмотрим 12 век, конец 11, большая часть 12 века, памятники большей части болгарские и с заметным присутствием угорского элемента. Вот так точнее будет. Если мы будем говорить о угорских племенах, которые уже так массово здесь обживались, значит, мы должны говорить о какой-то угорской культуре, археологической культуре. Как вот в свое время Евгений Петрович Казаков пытался обосновать здесь присутствие или функционирование так называемой культуры постпетрогром, одноименной керамикой. Керамика есть, действительно, но эта вся керамика, она присутствует только в болгарских городах, что интересно. Вот у нас, если мы посмотрим, самый близкий к нам памятник, это Елабужское городище, керамика постпетрогром, это лепная керамика с толченой раковиной в тесте, такого серого цвета, кострового обжига. Эта керамика занимает где-то приблизительно от 60 до 80% по раскопам от всей средневековой керамики. То есть там болгарская керамика явно в меньшинстве. Но это же никто не говорит о том, что Елабужское городище – это угорская крепость, с мечетью, то есть белокаменной цитаделью вот этой. Но угорская посуда, она присутствует везде. Но тем не менее мы утверждаем, что в предмонгольский период население региона существенно изменилось. Здесь появился новый субстрат, этнический субстрат в лице населения так называемой радановской культуры. Радановская культура – это население Верхнего Прикамья, это вот Пермский край, где на рубеже 11-12 веков сформировалась вот такая общность, которую мы называем радановской культурой. Это финская, в большей степени финская культура или финно-пермская культура. И это население, считалось, что это население двинулось только в золотоордынский период вниз. Мы же говорим, это население двинулось вниз по Каме именно в конце XII века. Почему такая дата? У нас есть, во-первых, у нас есть уже опыт определенный поиска и изучения памятников. Даже вот на примере наших елабужских памятников мы можем утверждать, присутствует это население у нас, скажем, в XI веке или в первой половине XII века или нет. Это общеизвестное погребение, так ведь, на улице Тукая 2А, это сад Елизовой. Сад-огород Елизовой, да, мы там вскрыли 4 вот таких погребения, видите, там еще какие-то помидоры растут, вот так лучше будет, наверное. Вскрытие, женское погребение, женщина 20 лет, антропологи дают ей возраст 20 лет, она лежит звездочкой, это такое положение, называется положение звездочки, когда руки несколько раскинуты по сторонам. Изголовье, видите, посуда, красная посуда, она чисто болгарская, такая кринка, первой группы посуда, гончарная посуда. Вот здесь мы видим капаушку, такую очень характерную для финнов капаушку,
Здесь вам не видно бусы, видите, раскинутые бусы лежат. Здесь нож, на предплечье лежит нож. И ориентация головой, посмотрите, ориентация головой у нее такая запад-северо-запад. Запад-северо-запад, что характерно и для мусульман, но это не мусульманское погребение. И дальше в других комплексах, еще мы рядом вот 3 погребения вскрыли, они все оставшиеся, это единственное цельное, то есть не потревоженное погребение, остальные все погребения потревожены. Потревожены имеется в виду не сейчас, они потревожены еще в то время. Кости или перемешаны, у всех перемешаны кости, или кости убраны полностью. Посуда и инвентарь оставлен, а кости вплоть до мелочей были собраны и все куда-то убраны. Эта традиция называется традиция обезвреживания. Причем все эти погребения, обезвреживанию подвергаются только женские погребения. По крайней мере, в домонгольский период я не знаю в нашем регионе, чтобы какое-то мужское погребение было подвергнуто обезвреживанию. Причем надо сказать, что данный могильник, он очень большой. Он очень большой. Есть погребение на территории нашего института, во дворе нашего института. Есть на молокозаводе, по сути, по улице Тукая идет до института. От Тоймы до института и где-то ширину от первого общежития, нашего первого общежития, дома священника, где там дом священника стоял, там овраг проходил в древности. Овраг — это граница, естественно, граница в древности для могильников. И, по сути, до мясокомбината. Вот эта вся территория, это приблизительно 40 тысяч квадратных метров. Это очень большая территория. Она не полностью занята, то есть не сплошь занята могильником, а вот какие-то кусты встречаются. Вот такое захоронение, оно характерно и для татар, нынешних татар, северных районов, где татары хоронят кланами. Занимается большое кладбище, то есть кладбище разбивается изначально очень на большую территорию, а потом каждый клан, род хоронит своих вот кучкой. Такого сплошного заселения нет. Вот у нас в нашем регионе такого нет. А вот в Удмуртии, Агрызском районе, вот я видел, такие вот в Кукмарском районе, вот такой обряд захоронения встречается. Это не наш обряд, это пришлый обряд. И вот этот материал и комплекс погребальный, он не пермский, точнее не верхнекамский, он паломский. Паломский, то есть Паломско-Чепецкий, это территория нынешней севера Удмуртии. Это население, вот оставшееся вот этот комплекс населения пришло к нам оттуда где-то уже в середине, второй половине X века. Они сюда пришли вместе с уграми, одновременно с уграми, и по сути это население продолжало жить здесь до середины XII века. По сути, самые последние датирующиеся элементы здесь, так называемые февитные, если будет возможность, посмотрим. Вот февитные такие подвески, они датируются XII веком. И это население нам принесло вот такие подвески в виде уточки. Уточки, они первыми сюда начали вот такие уточки приносить в Имске. Вот это капошку вы видите. Вот это у нас такие подвески, очень висюльки подвески. И самое интересное, это население, мы не знаем, контактировало ли это население с уграми нашего городища. Вот этот вопрос взаимосвязи посада, точнее не посада, а вот исторической части Елабуги и городища, он до сих пор в науке не объясняется. То есть мы не можем определить, почему эти поселения существовали как раздельные поселения. Что касается уточек, вернусь к этой теме еще раз. Вот здесь родановских вещей нет. Родановской, то есть верхнекамской керамики, верхнекамских предметов в вот этом могильнике вообще не встречается. То есть, если бы родановское население пришло бы где-то даже к середине XII века, мы бы сказали, да, в могильнике они есть, а их здесь нет.
И второй памятник, который у нас действительно мы можем потрогать, который мы можем посмотреть, что там есть, это у нас Посад. И третий некрополь, это, сейчас адреса, по-моему, изменили, это раньше, когда мы копали, это была Большая Покровская, 28-30. Это двор, вот Покровская церковь, там кирпичный краснокаменный кирпичное здание стоит, трехэтажное, бывшее общежитие. И во дворе, вот мы там вели раскопки. Вот, пожалуйста, Равиль нам сделал вот такой расклад, да, вот наши раскопки, посмотрите, погребенные это все-таки зоотоордынский период, а вот конструкции, вот эти ямные сооружения, это домонгольский период. Домонгольский период, то есть, точнее, предмонгольский период, это где-то конец XII века. Вот эти погребенные, а вот из домонгольских ям происходит вот такая вот такие сосуды, это чисто Роданово. Чисто Роданово. Причем посуда, она такая своеобразная, двух типов. Есть вот такие котлы, видите, они венчиком, отогнутым венчиком, одной или двумя ручками, без орнамента, или есть там ногтевой орнамент, ну, заметно, незаметно, я не знаю. Вот ногтевой орнамент, ногтем большого пальца они делаются. Вот они идут, ногтевым орнаментом. Это один тип традиции изготовления посуды. И совершенно другой тип. Это чисто пермское, это даже, я бы сказал, вымско-пермское, это Верхняя Кама и далее север, вот эта традиция. А это, если присутствует гребенка, это тоже родановская посуда, но с заметным влиянием угорских традиций. Угорских традиций, видите, у них венчик уже другой, а хотя оба круглодонные. Вот этот горшок своеобразный, это 12 век, конец 12 века и слоев конца 12 века. Причем они у нас присутствуют и зоотоордынский период. И надо сказать, что это население пришло в то время, когда у нас вот строился как раз сам Посад. И в общей массе керамики данного периода вот такая лепная посуда составляет 60%. Домонгольский период 55-58%, зоотоордынский период 60-62%. То есть они превосходят по численности домонгольскую болгарскую керамику, то есть просто общеболгарскую керамику. Учитывая, что общеболгарская керамика, она всегда обычно бывает выше, чем лепная, здесь мы видим вот такое соотношение. То есть подавляющая часть Посада в домонгольский период у нас были пермяки, говорившие на языке, близком языке коми-пермяков, коми-зырян и в какой-то мере северных удмуртов. Вот такая посуда, такие светильники, котлы. А это уже очень интересно, это зоотоордынский период. Как бы они похоронены, это население похоронено как бы по мусульманским традициям, но с такими отклонениями. Хотя термин отклонение это не совсем научный термин. Некоторыми иными традициями, вот так надо точнее выразиться. В частности, посмотрите, мужчины, вот мусульмане, татары, здесь сидящие, наверное, знают, когда хоронят, сейчас у нас, да, в селениях хоронят, у нас берут ляхот. Это такой отступ, да, и получается мы покойника ложим несколько от центра левее. Вот голова там, ноги здесь, от центра мы левее ложим. Понятно? То есть вот яма спускается, и от центра левее. А здесь, если вы посмотрите, они лежат правее от центра все. То есть ляхта нет. Они положены по-мусульмански, и у некоторых там присутствует, конечно, инвентарь, сопровождающий инвентарь, не такой существенный, как у прежнего населения, но все-таки он присутствует. Это население очень близко по своему родству с населением вот Мензелинского края, Актанышского края, это так называемое чиаликское население. Это несколько такие отюреченные угры, о чем вот наши исследователи казанские говорят. Вот это они, а пермяки это несколько другое. Вот, пожалуйста, украшения, которые только с Елабуги и с Елабужского края
Мы это просто показываем. Посмотрите, какой масштабности они у нас присутствуют. Это так называемые птицевидные подвески, февидные подвески, характерные для данного населения. Причем надо сразу отметить, что спор о том, кто изготовил. Пермяки говорят, что это чисто их. Если вы спросите наших коллег с Коми республики, скажут, что это изделие вычегодско-вымского населения. Наши коллеги из, скажем, ростовских вузов, ростовских, суздальских учреждений скажут, что это население ростовской земли изготавливало. Но как бы то ни было, это население, то есть вот эта традиция изготовления вот таких птицевидных, или это уточки могут быть, это петушки могут быть, вот изготовление таких подвесок, она прошла, обойдя, по сути, Среднее Поволжье, Прикамье сверху, дошла до Верхней Камы и по Верхней Камы спустилась к нам в конце XII века. И вот это население, я еще раз просто хочу вернуться к маршруту вот этой миграции, мы считали до этого, что данное население прибыло на территорию Среднего Поволжья к болгарам через нашу территорию. Почему? Потому что для населения родановской культуры, для лесовиков, для жителей обычной лесной зоны, более удобно спуститься по предкамской территории. Наша территория все-таки считается более лесной территорией. И обойдя, вот дойдя до Вятки, они перебрались на уже левобережье Камы и дошли до центральных районов. Последние исследования наши последние исследования показывают, что они присутствуют уже и в восточно-закамских комплексах. В Челнах этой посуды нет. Родановской посуды в Челнах, в Челнинском комплексе нет. У Саева, Бекмулова их нет. А вот начиная с Турменского комплекса, они уже присутствуют. Посмотрите, все равно, хотя мы вот так обрисовали линию, не совсем правильно она получилась. По всей вероятности, они все равно прошли через нас, через нашу переправу, и, выйдя сюда, дошли до болгар.